Гимназия номер 18 стала очередным участником регионального проекта «Моя новая школа». А это значит, что в скором времени образовательное учреждение изменится, оснащение станет самым современным. К капитальному ремонту уже приступили. На ремонт будет затрачено около 140 миллионов рублей. Согласно контракту на выполнение подрядных работ, 2 июня подрядная организация «Экострой ЛК» приступила к работам по демонтажу в здании гимназии. Парты, стулья, школьные доски, все оборудование и учебная мебель гимназии переданы в другие образовательные учреждения города, в том числе в те школы, куда временно распределены для обучения учащиеся гимназии. Это школа 73, где будут обучаться 1 и 4 классы и 2 пятых класса. Это школа 20, где будут учиться 2, 3 и 2 пятых класса. И 4 лицей, в котором будут заниматься учащиеся с 6 и с 6 по 11 класс. В рамках капитального ремонта предусмотрена стопроцентная замена внутренней и наружной отделки здания, пола, стен, потолка, замена окон, ремонт фасада. В скором будущем мы получим совершенно обновленную гимназию, начиная с фасада здания и заканчивая внутренней отделкой. Преобразятся актовые конференц-залы, обновятся спортивные залы, появится тренажерный зал, тир и профориентационный центр с новейшим цифровым оборудованием. Полностью будет проведено и благоустройство территории. Появятся площадки для воркаута, баскетбольная, волейбольная и игровая. Зона для занятий по правилам дорожного движения. Обновится футбольное поле, на котором будет предусмотрено покрытие из искусственного газона. И в центральной части здания мы сможем увидеть красивую парковую зону. Благодаря проекту «Моя новая школа» 18-я гимназия станет конкурентной, не уступая самым современным и передовым школам региона и России. Анна Шуркова, Василий Обухов, Ленинск ТВ.